Ну что, всем привет! Наконец-то вторая часть по камину. Много спрашивали. Некогда все было что-то им заняться. Но вот теперь мы купили. Было, опять же, повторюсь, много вариантов, что делать. Сейчас покажу. Уже даже куплены вот такие панели были. Они пластиковые, как бы структурные, по структуре кирпича, и чтобы, ну, как-то это вот так вот выглядело. Но поскольку все размеры вымышленные и как бы не совпадают данным этим квадратиком, сейчас я покажу. Были куплены, ну, эти вырезаны кирпичики, то есть по отдельности из этих плиток. То есть, ну, понимаете, да, что вот как бы он раз, здесь остается место, то есть, ну, как-то вырезать, то есть они как, ну, как 3D, то есть получается, то есть сюда не подходит тоже, то есть углы торчат, заворачивать будет некрасиво. Поэтому принято решение это убрать куда-нибудь в другое место. Было куплено плиточный клей, стоит что-то там в районе 150 рублей такой мешочек, даже, по-моему, меньше. Вот. И из него мы будем делать имитацию нашего кирпича. То есть сейчас немножечко разбавим, заделаем все вот эти неровности наши. То есть вот эти стыки, где картон стыкуется, то есть, не знаю, подойди поближе. То есть вот эти все места, чтобы у нас ровненькие были углы. Сейчас мы сделаем вот это все. А потом покажу, что будем делать дальше. Пока разводим и поклеим, замазываем эту фигуру. Даже поклевали большие места, замазали, даже не поклевали, то есть вот эти места. Вот это все будет общим слоем сейчас закрываться. Большие, где стыки есть, то есть их замазать. То есть здесь стык и здесь. Теперь что, берем малярный скотч. Я его разрезал. Я покажу. То есть не знаю, видно, не видно. Он разрезанный. То есть чтобы был тоненький. И сейчас делаем разметку кирпича. То есть берем. Чего-нибудь берем. Вот так вот. Креп. То есть он получился тоненький. Не буду размечать никакие ровные кирпичи. Сейчас все будем делать, как обычно, на глаз. То есть нижнюю часть делим на 3 равные части примерно на глаз. Наверное. Стреляй, да, ровно, не? Выше, ниже, где-то куда? Выше. Так. Чуть ниже. Момент. Можно было не на 3, а на 4 разделить. Так. Ладно, сейчас мы тут за кадром сделаем. На 4 части разделим, не на 3, а на 4. И будет интересно. Разделили 30 сантиметров, здесь высота по 7,5 сантиметров получается. Сейчас будем также делать, вот наклеивать на маленькие кирпичики, точно вот так вот, да, это будет, будем разделять. Не знаю, показывать, не показывать. Ну, в принципе, ничего тут интересного нету. Сейчас покажем уже опять конечный результат. Просто сейчас пока разделим, я уже скажу по сантиметрам, что сколько будет. Что вот так вот, короче, расчертили. Видно? Вот, теперь удаляем ненужные нам, ну, как сказать, полосочки. То есть, получается, один кирпичик, второй низ мы вообще не трогали, то есть он остается неизменным. Теперь удаляем вот этот. Ну, то есть, как бы, чтобы получились ровные кирпичики через один. Раз, проводим. По сантиметрам даже врать не буду, но все равно, если кто-то захочет делать, у каждого будет по-своему, то есть, ну, смысл объяснять. То есть это все разделили, удаляем вот это теперь.
есть, ну и видите, да, что у нас получается кирпичики в шахматном порядке. То есть, в принципе, как и на настоящей кладке. То есть теперь вот это удаляем. То есть, ну, в принципе, можно поверху пройтись. Теперь вот это удаляем. Нет. Вот это удаляем. Да? Нет, не это тоже удаляем. Ну, вот так вот. Это все получается. Я думаю, мы сейчас покажем на низ, как это делается. То есть на нижней части, как это будет шпаклеваться, и то есть ну, наноситься плиточный клей. А вверх здесь слишком много заморочек. Поэтому мы его сделаем за кадром и уже покажем конечный результат, то, что получится. Сейчас, на данный момент, более подробно покажем на нижней части, как это будет все. Продолжаю, я сейчас пока отрезаю, вы пока налейте чайку, чтобы попить. Можете нажать кнопочку подписаться, если вам интересно. Но если не интересно, тоже подпишитесь. А что лишнего-то не будет. Вдруг информацию какую-нибудь почерпнете для себя из моих видео. Так что вот я пока продолжаю. Узнаем, что получится. Ну что, вот такой вот рисунок получился. Теперь все, на первый взгляд, на мой, все просто. Замешали плиточный клей. Берем шпатель. И просто берем и все замазываем. Наносим прям хороший слой. Водички добавить. Слой примерно наносим, ну, пол сантиметра где-то так. Не знаю, брать не буду. Сейчас узнаем, что получится. Мало, совсем развели что-то. Далеко не мастер всех этих шпательных дел. Водички надо долить. То есть зашпаклевали низ, ну вот эту переднюю торцевую часть. Берем пакет целлофановый и начинаем вот так вот прислонять. То есть вот такой вот, создавая такой вот шершавый эффект. Вот такой вот эффект шершавый. Штукатурки декоративные получается. Сейчас наносим дальше на края, на все. Наш этот и также доделываем. Сейчас мы добавим водички немножко еще. Так что такие вот дела получаются. Ждем, делаем дальше. Вот так вот замазали. Не знаю, короче, сейчас самый такой момент, какой-то не очень ответственный. Сейчас будем отдирать наши полоски. Как это не знаю, как правильно сказать, отодрется, отдерется. Значит, вот так вот подцепил я здесь кусочек и тянем. Ай-яй. Вот это важный момент. Что вот эти поперечные должны быть
сверху вот этой длинной наклеены, чтобы вот так вот они отрывались. Оп. Сейчас давайте здесь, иди сюда. Здесь покажу, что из этого получается. Очень сильно промокли, и поэтому что-то не очень получается красиво. Отрывается вместе с большим слоем картона. Вот видите, что получилось. Какое-то говно. И это не очень хорошо. То есть получилось не без нюансов, конечно, но я думаю, как говорится, с двух шагов смотрится нормально и уже хорошо. То есть вот, прошу, посмотрите, что получается. Я думаю, достойно смотрится. На видео вообще смотрится как будто прям настоящий. То есть, конечно, есть нюансы, которые вот, ну, сами видели, да, на видео отрывается чуть больше из-за картонки. Не знаю, может быть, ну, картонку, конечно, не надо. То есть, ну, смотрите, это будет как бы вам, если захотите делать как бы такой вот, как сказать, ну, как это сказать? Дизайн. Да не дизайн, то, что вот, ну, то, что будет отрываться, смотрите, как бы, и будут такие проблемки вылезать. Вот, в принципе, очень даже нравится. То есть толщину, покажи толщину, какая получилась кирпичиков, то есть, допустим. То есть, ну, примерно, да, там, ну, миллиметра 2-3, там, ну, в зависимости от какого кирпича куда наносилось. В принципе, мне даже очень нравится. В дальнейшем, это будет не в этом выпуске, скорее всего. Да и не в этом, да, точно. Здесь вот купим краску, и то есть будем закрашивать швы. Также это высохнут, кирпичи, они будут, ну, светло-серого цвета. То есть их мы тоже покрасим в какой-нибудь цвет, я не знаю, там, коричневый, ну, посмотрим. Пока это будет высыхать, мы будем продолжать делать вот этот остальной весь наш короб. То есть, ну, я думаю, мы его показывать не будем, а покажем уже, да, наверное, прям конкретный конечный вариант. То есть, ну, просто что смысл тут одно и то же показывать. Есть более подробный низ. То есть, в принципе, по такому же методу делаем вверх. Сейчас пока разметим, и все остальное будем делать. Как-то так. То есть, ну, не знаю, смотрится, прям нравится, смотрится. Да? Красиво же? Ну, скажи что-нибудь. Да, еще более острые углы. Взяли кисточку, то есть, ну, и прям вот так вот смочили немного и прям вот так вот погладили, то есть все эти неровности, чтобы они были более, ну, более к кирпичу приближены. Как-то так. Вот так вот получилось. Получилось, короче, уже как получилось. Уже это убирать не будем, менять это все уже не будем. Поэтому сейчас здесь немножко приберемся и продолжим делать вверх. А потом уже в конечном финалочку подведем, уже скажем более что-нибудь подробнее. Что процесс идет, здесь идет процесс высыхания уже, тень падает, вот так вот это становится. Обклеили весь камин, получается, это тоже очень так все затягивается. Все сделано. Ой, сейчас буду разводить, буду шпаклевать или как-то правильно наносить этот клей. Так, пока у нас выходит. Все, продолжаем.
закончился сегодняшний вечер по возведению нашего камина. Короче, смотрите, что получилось. Сразу же сейчас расскажу про все нюансы, которые произошли. То есть вот он камин. Теперь уже смотрится камином. Прям цельным. Но есть один нюанс. Вот, если присмотреться, его уже видно. Давай. То есть здесь уже, ну, как бы все нормально, здесь уже подсыхает. Если кто-то захочет повторить то же самое, вот видите, что происходит с картоном. Он намокает. То есть надо больше, то есть чаще пробивать. Потому что здесь только вот посередине пробито, получается, ну и края, и то не сильно пробивал. То есть они вот такой вот волной стали. Но это мы все подклеим. То есть вот здесь вот видно. То есть, ну, я не скрываю то, что не получилось. Вот это, то есть, ну, это все как бы вот мы видим, да, это раз. И оно все встает. Самое главное, что это все держится и как бы, ну, не отваливается от картона, от этого. Здесь также, то есть, ну, здесь это все более-менее сделано, более-менее, то есть, вот оно подходит. На стене это все отшкребется, это ничего страшного. И здесь это все более ровно, потому что здесь больше пробито. То есть низ также ровный, потому что он пробит целиковый. Вот. То есть, в принципе, результатом мы довольны. Потому что смотрится действительно прям как настоящая кладка. Так что вот. Ну что, в следующем видео мы покажем, каким цветом это будет покрашено. Скорее всего, это будет также темно-серым. Ну, посмотрим. Ну, что-то это будет темный. Также прокрасим все швы и уже доделаем его до конца. Будет уже встроен свет и все остальное. То есть будет третья часть, будет у нас финальная часть камина. Поэтому, если вам интересно, нажимайте лайки и оставляйте комментарии какой-нибудь. С вами был Виталий. Всем пока.